Теслая моя, одноглушие и сов сосновых. Давно, давно ты ждешь меня, и под окном своей светлицы ты горюешь, будто на часах, и медленно помнутно спится в твоих наморщенных. Глядишь в забытые ворота, на черный отдаленный путь. Тоска, предчувствия, заботы теснят твою сейчас. Ровно 30 лет и 3 года. Старик ловил небом рыбу, старуха взяла свою пряжу. Раз закинула небом в море, пришел небом с одной утиной. Он другой раз закинул небом, пришел небом с травой морской. Третий раз закинула небом, пришел небом с одной рыбкой. Не простой рыбкой, а золотой. Как смолится золотая рыбка, голосом молвит человечем. Отпусти ты, старше, меня в море, дорогой, за себя там откуп, откуплюсь, чем только пожелаю. Удивился старик, испугался, он рыбачил 30 лет до 3 года и не слыхал, что рыбка говорила. Отпустил он золотую рыбку и сказал ей ласковое слово. Бог с тобой, золотая рыбка, твою мне откупа не надо. Ступай себе в синее море,
гуляет там себе на просторе. Вечер, ты помнишь, Юга?
печальная сидела. А нынче подлети в окно. Под голубыми небесами, великолепными коврами, блестя на солнце снег лежит, прозрачный лес один чернеет, и ель сквозь ини зеленеет, и речка подо льдом блестит. Вся комната и антарком блеском озарена веселым треском, трещит затопленная печь. Приятно думать о лежанке, но знаешь, не билеть ли в санке кобылку бурю за плечи. Окрестных гор уже снега сбежали мутными ручьями на подоблемные луга. Улыбкой ясную природа сквозь сон встречает утро года. Последняя туча рассеянной мури, она ты несешься по ярко прозоре, она ты наводишь умную тень, она ты печалишь и поющий день. Ты небо недавно кругом обвивала, и молния грозно тебя обвигала, и ты знавала таинственный гром. Я учил землю поелый кругом. Довольно, собройся, пора миновалась, земля освежилась и буря промчалась, и ветер ласкает листочки небес, тебя с успокоенным будет небес. Весна, весна, пора любви, как тяжко мне твое явление, какое томное волнение в моей душе, в моей крови, как чуждо сердцу наслаждение, все, что ликует и блестит, наводит скуку до томления. Уж небо осенью дышало, уж свеже солнышко блистало. Короче, становился день, лесов таинственная сень с печальным шумом обнажалась, ложился на поля туман. Гусей крикливых караван тянулся к югу, приближалась довольно скучная пора, стоял на ягодь уж у двора. Все мгновенно, все пройдет. Что пройдет, то будет видно.
Он для меня как дивная жар птица.
как дар волшебный, счастья и добра. Мой Пушкин, море красоты, волшебных грез очарований, он факел над моим.